Лекарств, медикаментов, которые получили все больницы. Горздравдел у нас не владеет информацией, какие медикаменты, какие средства медицинские получают медичный завод, больницы и поликлиники. Горздравдел берет мой запрос, отдает отдельно в каждую больницу. Каждая больница составляет мне свой список. Вот я вам сейчас покажу, как он выглядит. Вот две больницы мне дали э перелик э закуплен вот в таком виде. Накладные, в виде накладных. Они даже не будут в единую базу их. Понимаете? Аналгина мы получили в апреле, в январе, да всего за год аналгина мы получили там 300 упаковок. Они ведут учет в накладных. Горздраводел понятия не имеет, какие медикаменты покупают больницы, в каком количестве. Он все мои запады на исполнение переправляет в больницу. Вот в таком виде мне дал это Краматорская больница номер два. Вот в таком виде мне детская территориальная дала. Вот это накладные. Вот они мне список. Понимаете? Даю все это. Сиди, считай, сколько и того за год. Может, у них и есть страна обеспечения, но они его не дали. Не, ну как минимум должна быть одна табличка, правильно? Ну вот тут вот смотрите, какие показатели. Рентген, пленка 30 на 40. 100 штук всего на сумму 1300 и от кого? От какого числа? 13.03.14 мы получили. От кого? От Ермольченко Арина Ивановна. ФОП, ФОП или какая там аптека они закупают. Плюс все медикаменты закупаются непосредственно у аптек или у ФОПовцев. Предпринимателей. К чему это я вам все говорю? потому что у нас а, горздраводдел не ведет отчета, то есть он не планирует расходы, он не, ассортимент не планирует. Соответственно, сумм, он не может правильно запланировать количество каких медикаментов надо на следующий год. И плюс тех же самых медичных засобей. По э, э, рентгеновской пленке. По рентгеновской пленке, вот тут, тут я, я просто сделала по некоторым позициям Вот выборку. Вот, например, по данным третьей больницы, потому что там не всего две или три больницы дали данные с пареликом медикаментов. Это данные больницы номер три. Значит, 2014 год у меня данные были и 2015 год. Э, было вытрачено денег на перевязочные материалы, вата и бумага медицинская. В 2014 году 25 тысяч, в 2015 году почти 70 тысяч. Почему такая разница? Поняли, да? Как? В, практически в три раза. Дальше. Дезинфекционные запасы. Засобы спирты, фенолы, поверхнево-активные. Это то, что всех заставляют покупать. Идете куда-то, принесите спиртик, принесите ватку. Значит, только третья больница. Значит, в 2014 году было всего этого приобретено на 70 почти 4 тысячи. В 2015 году на 109 тысяч. Почти в полтора раза. На 50% больше. Да? Тогда почему каждый раз у нас требуют, чтобы мы с собой все это принесли? Куда оно девается? Ну, мы, в принципе, мы, мы знаем. то, что цены увеличились, это понятно. Везде цены скаканули. За счет роста цен. Есть еще фактор, это переселенцы. То есть мы не можем... Переселенцы и люди, которые приводят с соседних, например, городов. Может быть. Но ну, я бы хотела было бы было видеть еще еще наличие это, тогда этот спирт. Я бы хотела видеть его, чтобы люди не несли. Я бы хотела бы видеть. Понимаете? Ну, и, ну давайте прикинем, сколько бутылочка спирта стоит? Гривен 15? Ну и если не у аптеки покупать, а если, например, у завода поставщика, кстати, это мы рекомендации, что горздравотдел сам планировал, какие медикаменты, сколько, и покупал не у аптек, а непосредственно, особенно те, которые общего, загального пользования, не специфические лекарства, как рентгеновская пленка, пленка, вот эти спирты, да, дешевле купить у завода-изготовителя городу. Горздраводел. А даже лекарства можно у прямых производителей. У вот. Там. Это практически, я так думаю, на 20% экономии сразу, правильно? С нуля. Советские времена 40% на была. Если бы этим занимался отдел. Дальше. Продукты для проведения лабораторных, лабораторных анализов. В 2014 году 93 тысячи, в 2015 году почему-то чуть меньше. 74 тысячи. Ну, непонятно, никто не планирует. Никто ничего не планирует. То есть теоретически должна быть она еще больше, чем в предыдущем году, потому что цены растут за счет инфляционной составляющей, правильно, она должна быть чуть-чуть больше, хотя бы. Дальше, Фотопливка мы предназначенная. То, что всех нас всегда требует, пойдите пленок. За пленочку денежку дайте, да? Так вот, в больнице номер 3 в 2014 году было э, куплено приобретение на пленке на 106 тысяч. А в 2015 году всего лишь на 7 тысяч. Понимаете, а куда делись все остальные потребности делать? И я хочу сказать, что Не часть этот я лежала в 15-м уже, часть рентгена делается на компьютере без пленки. Они просто сразу пишут. Результат там И вообще. Денег. Агромы, а как можно сделать? Ну, Но все равно раньше делали на пленке или как? Ну, если современный этот аппарат, да. который а делает. Да, а сейчас, там, сейчас они а, То есть если надо это разбираться, они, они, есть это надо это разбираться почему у всех подряд все. сейчас требуют все. денежку а на это, пленочку. Это, это, понимаете? Это, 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 понимаете? Тогда запланируйте столько, сколько надо, по фактическим затратам на предыдущее. То есть мы должны за год, по большому счету, отчитаться каждый отдел. Значит, в этом году наш рентгеновский кабинет всего расходов столько-то пленки. Столько-то 30 на 40, столько-то 30 на 50. Следовательно, в следующем году, ну, на 10 штук с запасом дайте нам больше на финансирование. Посчитали, сколько, какое количество надо. Передали в горздравотдел, список, все, что ему надо, по факту предыдущего года. Вот вам и план. Ну, всегда на производствах даже так планировалось, если там новая какая-то продукция не запускалась, да, серийное производство. Дальше. Рычевые химичные, речевые химичные, неорганичные. Я не знаю, что тут какие туда медикаменты могут входить. Я просто по самым большим суммам пробежал. В 2014 году 60 тысяч 61 000, и в 2015 году почему-то 26 тысяч меньше. Рычевые химичные, неорганичные. Ну, какие-то виды медикаментов, я так понимаю. Потом, оказывается, еще они покупают лактоны гетероцикличные сполуки. с полукой. В 2014 году 93 тысячи, в 2015 году 74 тысячи. Даже не представьте себе, не может что туда мыслить. Дальше. Ну а там оказывается еще есть витамины, провитамины, гормоны. В 2014 году, когда-нибудь вам что-нибудь такое давали, да? 177 тысяч, а в 2015 году 37. При, при том, при всем, что инфляция. же приехали. И, инфляция. и цены, и инфляция. То есть, понимаете, никакого планирования. Горздрав вообще отдел не выполняет своих функций определенную сумму расписания. его полноважение мы вернемся а там второй. А это в четвертом вопросе. Ну, давай, Коль, задали вопрос, по, четвертое питание. Давайте мы по цифрам сейчас подискутируем. Положение. И... Это у нас есть, смотрите, положение. Горздрав видел, ведь повинно до покладанных до него заданий. Владимир Алексеевич, у вас положение по всем виделам. Да, хранит он, спрятал за. Что он должен? Разрабляет и а подает в установленном порядку пропозиции до проектов программ социально-экономического развития места и проектов местного бюджета. Вот оно. Сразу в первом пункте. Горздрав отдел должен принимать участие в планировании своих хотя бы бюджетных затрат на следующий год. Сколько, в каких потребностей медикаментов, засоби медичных, там, пленок, там, спиртов и так далее. Розробляє та подає міській раді пропозиції стосовно реалізації державної політики в сфері охорони здоров'я. Ну, ми поняли, так? Да? Ну, це взагалі повністю. Проводить аналіз показників стану здоров'я населення, сприяє відповідно до законопроведенню заходів захисту навколишнього середовища даже, здійснює контроль за якістю обсягу лікувально-профілактичної допомоги, що надається населенню міста закладами охорони здоров'я. Гороздраводіла це все ділить. Організовує відповідно до законодавства роботу охорони материнства дитинства, сприяє проведенню систематичного медичного обстеження.